Рибу. Слава Шри Кришна Санкиртан, очищающий сердце от грязи, скопившийся в нем за долгие годы, гасящий пожар обусловленного существования и повторяющихся рождений и смертей. Это движение Санкиртаны несет величайшее благословение человечеству, ибо излучает сияние, подобное благодатному сиянию Луны. Оно — душа всего трансцендентного знания. Оно углубляет океан трансцендентного блаженства и дает нам возможность насладиться нектаром, которого мы всегда жаждем. О мой Господь! Одно Твое святое имя способно даровать благословение всем живым существам, а у Тебя сотни и миллионы таких имен, как Кришна и Говинда. В эти трансцендентные имена Ты вложил все свои трансцендентные энергии, и нет строгих правил повторения Твоих имен. О мой Господь! По доброте Своей Ты дал нам возможность легко приблизиться к Тебе, повторяя Твои святые имена, но я настолько неудачлив, что не чувствую влечения к ним. Святые имена Господа следует повторять в смиренном состоянии ума, считая себя ниже соломы, валяющейся на улице. Нужно стать терпеливее дерева, полностью освободиться от чувства ложного престижа и всегда быть готовым оказать почтение другим. Только в таком состоянии ума можно повторять святое имя Господа постоянно. О всемогущий Господь! Я не хочу копить богатство. Мне не нужны ни прекрасные женщины, ни последователи. Я хочу только одного — жить за жизнью, преданно служить Тебе, не ожидая ничего взамен. О сын Махараджи Нанда! Я Твой вечный слуга, но так уж случилось, что я упал в океан рождения и смерти. Прошу Тебя, вызволи меня из этого океана смерти и сделай одной пылинкой у Твоих лотосных стоп. О мой Господь! Когда же глаза мои украсятся слезами любви, беспрестанно льющимися при пении Твоего святого имени? Когда же дрогнет мой голос, и волосы на теле встанут дыбом при повторении Твоего имени? О, Говинда! Каждое мгновение разлуки с Тобой для меня длится дольше вечности. Слезы льются из глаз моих, как потоки дождя, и без Тебя весь мир кажется мне пустым. Нет для меня иного Господа, кроме Кришны, и Он останется им вовеки, даже если грубо обнимет меня или разрубит мое сердце, не проявляясь передо мной. Он волен поступить, как пожелает, ибо навсегда и независимо ни от чего останется для меня Господом, которому я поклоняюсь.
выпущена.